Всех приветствую, уважаемые подписчики! В этом видеоролике будем ремонтировать Toyota Noh SR50 кузов. Замена шруса. Сейчас покажу проблему вам. Прямо сниму, покажу проблему. Всем приятного просмотра. Эта машинка у меня уже была на канале неоднократно. Выделяется она своим гигантским просветом и большим размером резины. Резина на ней стоит 215 на 70 на 16. Будет слышно из салона этот звук. Мы выворачиваем. Очень, да, слышно уже. Но если мы выворачиваем в эту сторону, в левую, до конца руль, и даем газ, то у нас проблема выявляется. Было слышно, как он у нас клацает. Именно вот шрус. Так. Так. Еще раз покажу вам. Так, здесь он. Да, он и в эту сторону у нас. Здесь конкретно проблема в приводе. Здесь у нас снизу вот эта граната у нас щелкает, пыльник здесь целый. Здесь в принципе тоже все нормально. Здесь хомуты такие хомуты, ребята, очень хорошо, очень удобно с ними, но они опасны, если машинка используется по бездорожью. Где-нибудь какой-то куст, либо грязь, болото может зацепить и оторвать этот, слетит ваш пыльник. Отбойники все здесь на месте. Недавно обслуживал верхние рычаги, менял полностью, замена была. Здесь тоже все у нас в порядке, по проводам все отлично. Здесь технически машинка в принципе исправна. Мы меняли здесь даже подрамник. До меня кто-то менял. Ставили оригинальный подрамник. Оригинальный. Надеюсь, задача наша попроще будет. Сейчас будем откручиваем вот эти все болты, поднимаем переднее колесо и одно заднее, чтобы у нас дифференциал крутился. И будем работать. Кардан я менял. Здесь стоит кардан сатовский. Ну, пока замечаний нету к нему. Хоть и крестовинки здесь слабенькие, пока нету ни люфтов в крестах, ничего такого не наблюдается. Это хорошо. И передний кардан тоже в порядке. По кузову, конечно, печальная. Торсионы мы открутили, смазали, регулировали. Вот так. Поднята она хорошо, конечно. Работаем. Также приятно посмотреть на чистый мотор. Хозяину большой респект, уважуха прям. Молодец. Все здесь у нас сухо, все чистенько. В принципе, здесь замечаний никаких пока не наблюдается. Бинарчик он как стоит аккуратно. Возьмите на вооружение, куда ставить бинар. В принципе, раз крепежный элемент, два крепежный элемент. Все это к кузову. И закольцевали это все, как я понял, подачу печки. Сделано, в принципе, все аккуратно, хорошо. Тоже пока не наблюдается замечания. Все здесь отлично. Самое главное, что он работает. Новые бронепровода хорошего качества, нифига вообще самые лучшие. Выдомкачиваем одно заднее колесо и одно, ребята, переднее колесо, чтобы нам спокойно можно было открутить привод, при этом вращать колесо и откручивать привод. Так, вот поднимаем. Заднее. У нас крутится.
кружу. Здесь непонятно с чего. Еще проставки стоят, ребята. Выставляем. Так. Еще так. Опускаем потихоньку. Ну, сейчас переднее колесо так же делаем. Опа. Поехали. Бут упора вон такая у нас идет. Все, колесо у нас крутится без проблем. Вставляем нашу опору. Так. И потихоньку опускаем. Все. Колесо у нас крутится спокойно. Это убираем сюда. Все, в принципе, так, без проблем. Сейчас нейтралку ставим и откручиваем вот эти 1, 2, 3, 4, 5, 6 болтов. Жалко, граната выглядит, пыльник в хорошем состоянии. Ну а что, здесь ничего не сделать, граната сильно хрустит прям. Заменим ее. Вот получается наша граната. Можно смело сразу ее открутить. Пассатижи, снимаем стопор и меняем. Так. Здесь я полностью менял рычаги, ставил в дубликат, но поставили оригинальные пыльники мы сюда. Оригинальные пыльники хорошо пошприцевали, винтовые и также шаровый упор. Заменили нижнего. Здесь все в порядке с этой машиной. Диски тоже меняли, здесь новые ставили, тормоза обслуживали, новые колодки ставили. Головка на 30. Заодно и проверим наш, ребят, гайковерт, как он справится с этой работой. Поехали. Вот такой. Батарейка. Здесь два положения батарейки осталось. Ну, я думаю, он вытянет. Давно им работаю, уже 3 месяца, считай, работаем. Пока зарекомендовался отлично. Поехали. Вот, без проблем, ребят. Без проблем. Все. Прообшикал их. Они покисли чуть-чуть. 2 ключа на 14, один удлиненный, один избранный чуть мешает. Ну вот, в принципе, ключом можно вот так подлезть. Так. Вот нам здесь, наверное, броня, ребят, не даст вытащить наш привод. Потому что привод будет упираться сюда. Ну, если что, сейчас открутим броню без проблем. Я думаю, она не так проблемно снимается. Здесь получается 1 болт, 2 болт, 3, 4. Да, мы ее снимем. Да, про то, что я и говорил, ребят. Нам не дает вытащить привод броня. Он упирается. Сейчас снимем. Так, ну вот мы скинули броню. Удобно сделал данный владелец. Аккуратненько на саморезах, чтобы этот, как обслуживать мотор. Сливная пробка здесь. Здесь все чистенько у нас, все хорошо. Все нормально. Кондиционера нету. Самого насоса. Здесь только сразу места появилось много. Очень удобно все. Так. Опа. Сейчас замоем ее. На вот эта гранатиха. Поедем покупать.
Еще маленькая проблемка. У нас не работает подсветка кнопки дэшка. Драйвер. Двоечка, релька работает. Дэшка не работает, нейтралка работает, задний ход работает, парковка у нас работает. Вот. Сейчас снимем табло и лампочку эту мы купим новую. Скорее всего, перегорела лампочка. Торпеда снимается. Здесь два болтика под крестовую отвертку. Здесь и здесь. Выщелкивается, отсоединяются провода. И сама приборная панель держится. Здесь болтик и два здесь. Сейчас покажу. Аккуратненько отщелкиваем. Опа. Здесь вот часы у нас собьются. Так, отсоединяем крышку туманок. Так, часовой механизм. Подогрев заднего стекла, аварийку. Так. Да. Плотно. Это задняя печка у нас. Опа. И часы. Опа. Панель мы сняли. Аккуратненько сюда оставим. И отключим саму приборную. Все, вам так, вытаскиваем приборку. Приборка уже, ребята, у нас контрактная, мененная. Так, должна быть нейтралка вот это дэшка, скорее всего. А мы сейчас включим зажигание и посмотрим, какая у нас светится, какая нет. Вот эту. Так, скорее всего. А, нет, не вот эту, а вот эту. Вот где горит, вот эта лампочка у нас не работает. Снимаем ее, опа, и смотрим. Да, лампочка у нас сгорела здесь. Так. Надо будет такую купить. Купили вот такую гранату. Где бы артикуль ее? А вот артикуль ее. ФДК. Смазку сразу в трипоиде, в шрусе. Эту смазку я не буду. Буду вот эту от ВМП Авто. Хомуты. Мне в Масумовске очень нравится с ними лучше все делать, и надежные они. И лампочка именно на дэшку, где перегорела у нас. Вот артикуль лампочки. Замыли мы привод уже бензином. Сейчас будем его разбирать. Вот, лампочку. Лампочка отдельно продается, цоколь оставляйте свой. Дэшка работает. Дэшка у нас горит. Проблема решена. Теперь вы знаете, какие лампочки сюда устанавливать. Разобрали гранату, все. Сейчас все вымоем, почистим и будем устанавливать новую. Помыли мы старую гранату. Да, здесь вон выработка, здесь шарики тоже выработанные. Да нет, он сильно хрустел у него. И такой люфт уже. В самих шариках люфт. Ну такой понятно, а вот такой очень большой. Именно шарики. Да. Ну, будем, наверное, ее спиливать болгаркой. Вот здесь аккуратно. И выбивать уже. Вот, отпилили мы. Потихоньку кусочками выпиливаем, вытаскиваем. Шарики выпадают. Остается только вот это снять сейчас. Сейчас также делаем здесь надпилы вот так. И колем. Чтобы не запоганить здесь нам. Или можно так попробовать стопорное кольцо подковырнуть и вытащить. Так, ребята, снял стопорное кольцо. Но здесь видите, какая проблема. Здесь пытались вытащить. Сейчас попробуем, конечно. Идет, да, идет. Идет. Все. Вот так. Подготовили, все отмыли. Трипоид заодно, новую смазку добавим в трипоид. И в шрус новую гранату вот такой добавим. Тоже от ВМП Авто.
хорошо пролезла. Вот, начал давить так, что из-под шариков все выдавило. Вот стяжечка. Стопорность. Лайфхак. Стопорное кольцо. Ну, все вцевает. Вот так, с резким ударом. Через брусочек. Все. Села, да? Ну, один удар, видишь, сделал, он залетел сразу. Теперь снимаем кольцо, оно уже... Да, оно само застегивается. Да. Все. Смазываем трипоид, набиваем и в обратном порядке все собираем. В трипоид гранату тоже выдавил целый этот тюбик туда. Сейчас буду устанавливать сюда. Здесь пыльник в отличном состоянии. Здесь оставили мы пыльник, который был. Он мне более нравится, он мягкий, неопрен. Это, кажется, даже я менял уже здесь пыльник, здесь масумовский. Он хороший. А тот, который шел с гранатой, мы отдадим хозяину. Будет как запасной. Закрутили мы все обратно, поставили. Сейчас затягиваем. Все в обратном порядке. Ребят, ну починили мы машинку, смотрите, здесь звездное небо, я уже показывал. Это видео очень необычное, очень круто смотрится. Так, сейчас кружочек сделаем, проверим еще раз, как все это работает. Очень... Поменяли лампочку на дэшке, теперь все работает. Все хорошо. Пойдем потестим. Будем заканчивать видеоролик. Спасибо, ребята, за просмотр. Всех еще раз с наступающим Новым годом. Всех благ. До новых видео. Всем пока.